друзья, начинаем здороваться с нашей водичкой. Здравствуй, носик! Здравствуй, ротик! Здравствуй, мягенький животик! Ладошками шлепаем по водичке. Это ручки. Шлеп, шлеп, шлеп. Помогаем ножками, работаем. Это ножки. Топ, топ, топ. Повернись, Яриночка, пожалуйста, так, чтобы ножки хорошо работали. Топ, топ, топ. На животик, на животик. Животик, а теперь на спинку. Присели ножками. Топ, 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 топ. Побежали по дорожке. Присели. Гладим водичку. Привет, вода. Гладь водичку. Да. Потом. Привет, вода. А вот и я. Со мною все мои друзья. Привет, привет, привет. А теперь морской ёжик в гости прибежал. Наш ёж свернулся, круглым стал. Спрятались. Развернулся. Побежал. Помогают ножки. Детки или старшие сами. Малышам мы помогаем, работаем. Ну, ручками их ножки. Побежал, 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 побежал. Свернулся, круглым стал. Развернулся. Побежал, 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 побежал. Побежал, побежал, твой ежик скользил. Побежал, побежал, ножки как работают? Покажи, пожалуйста, как ножки работают. Побежал, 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 побежал. Вернулись с вами на животик. Поиграем, как наш друг. Маленький бегемотик. Пузыри пускаем. Водичку дуем, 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 дуем. Еще вдох. Дуем, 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 дуем. А теперь под водичку с носиком ныряем. Опускаем носик и ротик в водичку. Ныряем. Теперь мы побежали, дружно ножки разминали. Маленькие ножки бежали по дорожке. Бежали, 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 бежали. И носиком в водичку ныряли. Носик опустили в водичку, носик и ротик. Там, где носик? Конечно, твой носик. Водичку опустили. Спрятались, нашлись. И опять ножки побежали. Побежали ножки, побежали ножки. Побежали, побежали ножки. Носочки дружат. Носик вперед смотрит и глазки вперед смотрят. А носочки бегут, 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 бегут. Молодцы. Посидели, отдохнули. Под водичку мы нырнули. Теперь мы поиграем и гусей мы повстречаем. Шлепаем ручками по воде. Жили у бабуси два веселых гуся. Теперь головку наклоняем. Один серый, другой белый. Два веселых гуся. Показываем пальчики. Один серый, другой белый. Два веселых гуся. Шлепаем ручками по воде. Мыли гуси лапки в луже у канавки. Один серый, другой белый. Детки постарше спрятались, наклонились в коленочки. Коленочком наклонились, спрятали носик в водичку в канавке. Ножки ровненькие. И носик спрятали в канавке. Наклоняемся к водичке. А теперь коленки выпрямили под водичку, спрятали. Нашлись наши гуси. А теперь спрятали носик к коленкам в водичку. Нашлись. А теперь наши ножки будут фонтанчик для транспорта включать и быстро-быстро по водичке стучать. Большие пальчики дружат. Фонтан, фонтан, фонтан. Для малышей мы берем ножки, если малыши сидят, и работаем вот в таком положении. Помогли ножки, достают мои ручки под водичкой, побежали, побежали. А теперь носочки мои ручки достают. Побежали носочки, работают ножки, ручки достают, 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 достают. Да, молодец. А теперь немножко отдохнем и игрушки соберем. А ну-ка, Ярина, найди, пожалуйста, зеленый паровозик. Ручкой подай его маме. Спасибо. А теперь Ирина найдет красную фигурку и скажет, что же это такое? Ну, найди, подай, пожалуйста. А посмотри, какого цвета у тебя остались еще фигурки? Мотоцикл и самолет. А какого они цвета? Вот синий, золотым смешался, черный, розовый и белый. Замечательно, хорошо. Эй, Яриночка, повернись, пожалуйста, на животик. Да.
ручечкам. И мы с деткам постарше, мы выпрямляем ножки, детки сами натягивают носочки и бегут. Коленочки, под коленочки подложили ладошки, чтобы ножки отрывались, и бежали, бежали, бежали по дорожке. А малышам мы можем немножко помочь, поработать. И теперь пузырики пускаем, водичку выдыхаем, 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 пузыри пускай, пускай, пускай. Моторчик включаем. В ладошках зажимаем ежика и катаем. Катится колючий ежик, нет ни головы, ни ножек. Мне по ручкам все бежит. Между ладошками катаем мячика. Мячик и пыхтит, пыхтит, пыхтит. Противоположная ручка с ножкой соединились. Противоположная ручка к ножке. И катается. Катится туда-сюда. Мне щекотно, да-да-да. И поменяли ручку-ножку. А теперь к этой ножке. Вторая ручка. Уходи, колючий еж, в темный лес, где ты живешь. Дальше с ежиком играем. Детки постарше берут ежика в ладошки к себе. Малышам можно также дать ежика в ладошки, а мамы или папы делают массажик по спинке. Мы вспоминаем, вдоль спинки мы катаем по позвоночнику вверх и вниз ежиком, потом от плечика к плечику и поясничный отдел. И поем нашу песенку. Маленький ежик, четвероножек, по лесу идет, идет, песенку поет. Вот ты такой колючий, веселый, добрый еж. Из-за твоих колючек не погладишь и на ручки не возьмешь. Наш милый еж. И детки в ладошках катают, или родители деткам в ладошках катают мячики. Катаем, Яриш, и поем. Маленький ежик, четвероножек, по лесу идет, идет. Песенку поет. Вот, закончился урок. Мы в воде. Спасибо, киваем головушкой, скажем. И ладошкой всем помашем. С тобой сходим, отдохнем. И еще играть придем. Шлепаем ручками по воде. Нам пора на бережок. Завершается урок. Пока-пока, наши друзья. Thank you.